Нацистский ничтожный подонок обращается к великому народу-победителю. Ну, если он об украинском великом народе-победителе, то действительно наш народ идет. А вот российский народ сидит в котле. Украинская армия закрывает котел вокруг 20-й общевойсковой армии России в Лимане. Фантастические новости с фронта. И все это в день, когда Путин пытается совершить какой-то триумф и, значит, присоединить новые оккупированные украинские территории к России. А в это время он просто получает какое-то историческое, очередное, невероятное военное поражение. Что на самом деле происходит, почему сейчас, и обо всем этом сейчас подробно, и почему об этом молчат рупоры Кремля. А вы, друзья, поставьте лайк, пожалуйста, чтобы люди узнали правду о том, что сейчас происходит на Донбассе, когда действительно рупоры Кремля молчат и пытаются вот это устроить картинку вот этого жалкого представления с этим жалким бункерным дедом. Поэтому помогите мне распространить это видео. Итак, вы знаете, сегодня Путин будет устраивать очередное шоу с этими клоунами, которых он свез, предатели, гауляйтеры, он их свез в Кремль, и, значит, будет сегодня говорить, что это все присоединяется к России. Он уже выдал какие-то идиотские вчера указы, значит, что согласно волеизъявлению народа Херсонской области, народ Херсонской области, это вообще что такое? Значит, народ Троещины, народ квартала какого-то, ну, это какой-то абсурд. В общем, он признал независимость, так называемую, Херсонской и Запорожской области, ну а сегодня собирается, значит, вместе с уже независимыми в его голове ЛНР, ДНР присоединять их к России. А в это время у него на фронте катастрофа. 20-я общевойсковая армия, которая пытается удержать Лиман, это очень важный узловой город на Донбассе, она просто уже попала в окружение. Первым об этом рассказал Институт изучения войны, но сейчас это уже подтверждают даже некоторые российские военкоры. И речь идет о том, что наши прорвали оборону, взяли под огневой контроль трассу, которая Торск-Дробышево, которая, собственно говоря, последняя, по которой можно было еще снабжать эти силы. Там очень интересно, потому что в окружении россиян больше, чем украинских ЗСУ, которые их окружают. Но почему же они ничего не могут сделать? Все началось еще с Харьковской операции. После потери Купянска и Изюма, через которые снабжалась эта группировка, они так и не смогли наладить свою логистику. И сейчас у них сидят огромные массы россиян в Лимане и вокруг него, без топлива, оружия, провизии. Ну и, конечно, ситуация у них уже критическая. Для понимания, мы вот сейчас разом отомстим им за Иловайск и за все. Потому что у нас в Иловайске было окружено 1300 украинских воинов. Тут речь идет о несколько раз большем количестве россиян, которые уже фактически в окружении. Вообще, последний раз российская, советская армия, целая армия попадала в окружение под Бауценом в апреле 1945 года, во время немецкого контрнаступления. И вот сейчас, друзья, это повторяется. В общем, масштабы могут превзойти этого разгрома, могут превзойти Харьковский разгром. Посмотрим, будем держать кулаки и будем следить за развитием ситуации, но она просто у них там критическая. Но в это время этот бункерный дед, значит, живя в своей параллельной реальности, делает вид, что ничего не происходит. Ну и уже дали команду тоже рупорам Кремля снова, значит, вот это вот все включить песню о народе-победителе. Ну и Соловьев исполняет. В то время, когда часть военкоров просто воет и говорит: боже, что ж происходит, у нас катастрофа, а полная тишина об этом. Посмотрите. Нацистский ничтожный подонок обращается к великому народу-победителю. Рот свой закрой и жди. Великий народ-освободитель идет. И его могучую поступь никто не остановит. При том, что, мало что армия. И Лиман, это город, который имеет стратегическое значение. Это место, где сходятся Харьковская, Луганская, Донецкая области. И взятие Лимана открывает дорогу украинским войскам на Сватово и Старобельск. Это ключевые узлы снабжения уже в Луганской области российской группировки. Ну и вообще это уже просто ставит под угрозу разгром всей российской группировки на Донбассе. Поэтому это, конечно же, очень важно. И пока Путин пытается прикрыть свои военные поражения вот этим вот шоу, кстати, интересно, что это шоу он назначил именно на сегодняшний день, тоже не случайно.
Именно сегодня был оглашен так называемый Мюнхенский сговор, когда вот поднимался Третий Райх, и Гитлер начинал свою экспансию и отторг тогда часть Чехословакии, Судетскую область. И вот, представляете, Путин не только вот действительно настоящий нацист по духу, он даже хочет прямо по датам, по словам точно копировать своего идейного вдохновителя Адольфа Гитлера. И поэтому выбрал именно эту дату. Но вот пока он выбирал эту дату, то у него огромное поражение над ним нависло. И это чувствуют уже очень многие. Крысы побежали. И вот из Российской Федерации бегут и уже и те артисты, и комики, которые еще вчера говорили, что они патриоты и никуда не поедут. Но сейчас они чувствуют тут уже этот запах и бегут спасать свои шкуры. Посмотрите, кто вот новый выехал из России. Принял решение остаться в России, потому что мне отвратительна сама мысль, что я должен куда-то бежать из своей страны. Еби меня по-китайски, совсем и туй по-турецки, как будто я самый первый, как будто я твой надменный. За все, что было так мало, и мне тебя не хватало. Еби меня по-грузински, хочу, чтоб вечно стало. Вообще, друзья, многие страны мира призвали своих граждан покидать Россию, потому что понимают, что сейчас у Путина агония начинается, и он может объявить военное положение, закрыть границы, он может начать призывать всех подряд, он может взять граждан иностранных государств в заложники, это тоже возможно. Знаю, многие распространяют данные, вот что уже говорят, уходить из России, что ядерная война. Друзья, смотрите, это очень важно, мне кажется. США, директор ЦРУ четко сказал, что пока не видит, чтобы Россия готовилась к ядерному удару, но они внимательно очень следят. А хочу напомнить, что именно ЦРУ полностью раскрыла все планы России по атаке в Украину, до деталей мельчайших. Поэтому им можно верить. Но и обратите внимание, что западные посольства из Киева не выезжают. Помните, как перед 24 февраля они выезжали во Львов, некоторые вообще за границу? А сейчас никто не выезжает и паники нет. Поэтому и мы давайте не будем паниковать, но, конечно, очень внимательно следить за развитием событий. Ну а Путин, который копирует действительно во всем своего кумира Гитлера, и закончит, конечно, так же. Уже сейчас он выглядит как Гитлер, вот этот сумасшедший, который в своем бункере сидел и кричал, не давал отступать немецким генералам и загонял немецкие армии в окружение и тем самым ускорял развязку. Еще один подобный пример такого безумия, когда человек живет в своей реальности, его армия терпит поражение. Помните, как под Харьковом, а у него были фейерверки. Сейчас его армия терпит катастрофу, а он в Кремле шоу с какими-то клоунами устраивает. Да еще напоминает одного диктатора, португальский диктатор Салазар. Он в конце его жизни и правления, для него печатали в единственном экземпляре газету, чтобы ему привозили утром и говорили, что все хорошо. Вот он, как идиот, сидел, читал эту газету и думал, что все нормально. Похоже, такой же финал ожидает и Путина, а українські збройні сили дають найкращу відповідь на все то, что происходит сегодня, громя российские армии. Вот так и должно быть, и они, я уверен, продолжат это делать, а мы продолжим им помогать, а вы помогите в нашей информационной войне, поставив лайк этому видео. Друзья, держим строй, слава Украине, Херсон это Украина, Запорожье Украина, Донецк Украина, Луганск это Украина.